В этом видео приготовим вкусный куриный рулет без возни с вырезанием скелета из целой курицы. Готовится просто, намного быстрее, и если интересно, продолжайте смотреть. Привет, друзья! Меня зовут Галина Артеменко, и мой хитрый способ приготовить куриный рулет без лишней возни заключается в том, что вместо целой курицы я покупаю 2-3 куриных грудки на кости с кожей. К ней беру 3-4 куриных бедрышка, с которых просто срезаю мясо и нарезаю его мелкими кусочками. А вот с куриной грудки этот большой цельный пласт кожи снимается очень легко, буквально одним движением руки. Немного помочь себе ножом, и согласитесь, это намного быстрее и трудозатрат намного меньше, чем если бы вы брали целую курицу и традиционным способом ее разделывали. Список ингредиентов сейчас доступен на экране, останавливайте видео для удобства. Сперва я снимаю кожу с грудки. Делается все просто и быстро. Где нужно, аккуратно подрезаю, а в целом кожа легко снимается единым пластом и просто руками. Кожа сделает рулет более сочным благодаря жиру. Впрочем, если не хотите, вы можете кожу и вовсе не использовать. Форму рулет будет держать благодаря приготовлению в фольге. Также снимаю кожу с бедрышек. Если грудки небольшие, эти кусочки кожи могут и не понадобиться, но у меня филе довольно большие, так что думаю, что пригодится и эта кожа. Срежьте мясо с бедрышек и нарежьте довольно крупно. Размер кусочков 2-3 см. Кстати, соотношение мяса, филе и бедрышек вы можете смело менять. Теперь срежьте филе с грудки. Кости пригодятся для бульона или можно приготовить насыщенный демиглас. Филе нарежьте чуть более крупными кусочками, чем мясо с бедрышек. Это мясо готовится быстрее, и таким образом мы сбалансируем всю массу. Теперь нужно взвесить получившееся мясо, чтобы понять, сколько соли необходимо добавить. Переложите мясо в удобную миску, в которой вы затем будете смешивать его со специями. Я использую 1% от веса мяса. У меня получилось почти 2 кг мяса, поэтому добавляю 20 граммов соли. Что касается специй, для этого куриного рулета вы можете быть полностью свободны, чувствовать себя творцом и добавлять все, что вашей душе угодно. Можете взять минимальный набор соль-перец, очень вкусно получается со специей карри, если вы любите вот такую вот насыщенную смесь. И в целом можете использовать чеснок, лавровый лист, разные комбинации, паприки. Скажем так, к курице идет практически все, поэтому экспериментируйте, и вкусно должно быть именно вам. Добавьте специи. В данном случае у меня смесь итальянских трав и крупная паприка. Кстати, домашняя, ее заготовку я показывала в видео на канале. Добавьте пропущенный через пресс чеснок. Как я уже говорила, комбинации специй могут быть абсолютно разными. Все зависит от ваших предпочтений. Добавив специи, тщательно перемешайте мясо для равномерного распределения. Теперь влейте к мясу холодную воду и перемешайте смесь еще раз. Нужно деликатно промассировать мясо, чтобы вода как бы вошла в него. Сразу после добавления воды масса заметно водянистая, но после аккуратного массажа вода уже не выделяется. Теперь сформуем рулет. Я сделаю 2 штуки по килограмму. На рабочую поверхность укладываю один большой кусок фольги вдоль, а затем перпендикулярно ему еще 2. Эти 2 куска будут как бы основными, а первый удерживающим. Вы также можете использовать рукав для запекания, чтобы придать форму рулету. Расстелите по фольге кожу, которая будет играть роль оболочки. У меня тут 2 куска с грудок, а для второго рулета я использовала кожу с бедрышек. Выложите на кожу половину мяса и придайте массе форму батона однородной толщины, завернув ее в фольгу. Концы закрутите, чтобы зафиксировать края рулета. Постарайтесь сделать это так, чтобы рулет получился плотным.
Духовку разогрейте до 200 градусов и отправляйте туда куриный рулет на 60-70 минут. Если у вас есть выносной термометр, контролируйте процесс приготовления с его помощью. Температура внутри рулета должна достигнуть 72-75 градусов. Напомню, что на моем канале есть рецепт очень вкусной домашней вареной колбасы и вареной ветчины. Ссылки на рецепты я оставлю для вас в описании, если вдруг вы их пропустили. После приготовления куриный рулет можно подавать сразу же как основное блюдо. Или же дайте рулету остыть и стабилизироваться, если рассматриваете его как закуску, как замену колбасе или буженине. В этом случае в идеале разрезать его после выдержки в холодильнике в течение нескольких часов, но я не удержалась и разрезала его раньше. Посмотрите, какой аппетитный рулет получился. Надеюсь, вам тоже будет очень вкусно. Если этот ролик вам понравился, ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал, если вы еще не со мной, жмите на колокольчик, чтобы не пропускать выход новых вкусных видео. Меня зовут Галина Артеменко, и это канал «Жизнь вкусная».